И он был открыт на благотворительные взносы э, спонсоров из э, США и из Израиля. Э, Инфраструктура инфра... инфра... центра. На данный момент у нас есть две лаборатории. Одна из них э, информационные технологии и вторая э, технологии, э, технологическая лаборатория, мобильный компьютерный класс вместе с э, точкой, э, Офис. Офис и серверный центр, который обслуживает 160 компьютеров сети. Деятельность центра мы обучили, вот статистика за последние два года, 504-596 человек. Это и взрослые, и дети. Из них одна третья часть, то есть порядка 150 человек, ежегодно обучаются взрослые. Это учителя в основном. В этом году мы начали работать уже и с предпринимателями, и продолжаем деятельность. Основная наша деятельность – это технологические курсы для школьников, преподавание информатики и КТ, курсы повышения квалификации учителей в области технологий, использование информационных технологий на уроках общеобразовательного цикла, применение КТ в администрировании. У нас работает эксперимент это площадка экспериментальная, на базе которой мы имеем право все курсы, которые мы разрабатываем у нас в центре, мы имеем право их официально преподавать. То есть не те курсы, которые нам, скажем, диктует министерство, а чуть-чуть опережать и помогать, наверное, министерству внедрять новые технологии. Значит, наши курсы. Я бы хотела остановиться на основе каткам технологий и где мы используем свинную машинку, то для девочек, и э, фрезерный станок роллок-модела. Это все э, с ЧПУ, то есть модели делаются на компьютере, после этого загружается программа в машинку и начинается вырезание. Мы являемся лидерами по СНГ и Балтии э, по робототехнике. Это Майндштормс, Лего Майндштормс, и у нас проводится постоянно... Олимпиады школьные также в этом году и в прошлом году мы принимали у себя со всего СНГ и Балтии участников и проводили международные олимпиады по робототехнике. Наши участники принимали в Киеве во всеукраинской олимпиаде по робототехнике. Также на территории школы мы делаем проекты по технологии, когда мы объединяем младшую школу и старшую школу и показываем, что будущее, что у нас есть впереди для того, чтобы повышать мотивацию обучения. Был также введен курс, это для, скажем так, для только для мальчиков, это ремонт техническое обслуживание компьютерной техники. То есть ребята имели возможность самостоятельно собирать компьютер, изучать сетевые технологии, все, что необходимо системному администратору, то есть базовый уровень. Также у нас есть курсы ведения технологий, это авторские курсы разработанные и основные. Офисное приложение, которое мы используем, это одни из них, это базы данных и стандартное офисное приложение, которых сегодня прозвучали несколько раз. Также используется популярность создания анимаций. Я думаю, вы еще много слышали об электронном журнале. Один из них это наша школа, которая позволяет в онлайн-режиме родителю из любого места, где бы он ни находился, зайти и посмотреть, как учится его ребенок. Точно так же учителя э, имеют возможность составлять оценки, смотреть расписание, создавать расписание. Э, также мы сотрудничаем с компанией Microsoft и Intel э, и проводим курсы ИКТ и, и технологий для учителей э, школ города и области. Э, также у нас проводятся тренинги по технологии. Дело в том, что технология – это не только информационная технология, но и э, конструирование, в частности, проектирование у нас в прошлом году впервые проводился математический кружок в формате видеоконференции. В видеоконференции принимали участие Лондон и Петровский Кишинев. То есть сам преподаватель сидел в Лондоне, он детям раздавал задания, и они в режиме, в интерактивном режиме работали очень интенсивно. В этом году мы продолжим эту работу, потому что детям очень понравилось, стимулирует изучение информационных технологий информационных технологий и математики. Также мы сотрудничаем с Большим Гостоном, Это тоже благотворительная организация, которая спонсирует частных предпринимателей и предпринимателей в принципе. Заключен договор с Приватбанком, который дает под малый процент кредиты этим предпринимателям. Это женщины в основном. И эти женщины проходили у нас первые тренинги на базе нашего центра для того, чтобы скажем, более эффективно продвигать свой бизнес. То есть мы работаем в нескольких направлениях. Это дети, это взрослые. Причем взрослые не только учителя, мы выходим за рамки общего образования. Мне всего спасибо.